Стихотворение «Последний трамвай». Последний трамвай убегает по рельсам, свой ламповый свет в темноту унося. Вечерние улочки в городе тесном проводят неоном свой свет мне даря. И я буду сидеть, наслаждаясь пейзажем вечернего города, ветра, дождя. Последний трамвай снова краски размажет по площади вечно родного стекла. Мне дорог извечный мой путь доконечный, тот ламповый свет габаритов огней. Моя остановка и ветер навстречу. Я взглядом трамвай провожу по пути. Последний трамвай убегает по рельсам, свой ламповый свет унося далеко. Последний трамвай пропадает бесследно. Последний трамвай, как последний герой. Дождливый апрель, обычный прохожий со взглядом стеклянным застыл. И свет фонарей морозом по коже лицо в темноте озарил. Дрожащей рукою касанием нежно дотронулся русой косы. Момент озарения, снова как прежде. Дождливый апрель, ни души. Домой побредет обычный прохожий со взглядом вечерних зорниц. Дождливый апрель ни на что не похожий останется в толще страниц. Дождливый апрель, пустая брусчатка, из окон по улицам сплин. Цветы на столе, признание в тетрадке, прохожий в ночи не один.